Пушкин из поэмы «Руслан и Людмила». У лукоморья дуб зеленый, золотая цепь на дубе том. И днем, и ночью кот ученый все ходит по цепи кругом. Идет направо, песни заводит, налево сказки говорит. Там чудеса, там леший будет, русалка на ветвях сидит. Там на неведомых дорожках следы невиданных зверей. Избушка там на курьих ножках стоит без окон, без дверей. Там лес и дом, видений полный, там о заре прихлынут волны. На бред песчаный и пустой, и 30 витязей прекрасных, чердой и взвод выходит ясный. С ними дядька их морской, там королевич мимоходом пленяет грозного царя. Там в облаках перед народом, через леса, через моря, колдун несет богатыря. В темнице там царевна тужит, а бурые волки верно служат. Там ступа с бабой-ягой идет, ревет сама собой. Там царь Кощей над златом чахнет. Там русский дух, там Русью пахнет. И я там был, мед пиво пил, у моря видел дуб зеленый. Под ним сидел и кот ученый, свои мне сказки говорил.